на проведение журнической спекуляции с деревьями участками в Западном и Виносе. Четырёх лет говорили не сильно развитых по деревенских общинах, а поэтому, а также по другим причинам, план похищения легче будет осуществить здесь, в чем газет, который, как шоу, Но, в районе действия газет, которые прикрывают в первых случаях шум, рассылавшись в сторону переодетых корреспондентов. Мы выбрали наших жертв и единственного сына самого видного из гаража по имени Эбонеза Дорса. Папаша был человек почтенный и

И как ты смеешь являться в лагере вождя грозы равнин. А чего звезды горячие? А пыхи любут или нет? А тебе не качается а от того, что ветер будет? А дюжина это сколько будет? Может, краснокожих, а домой тебе разве не хочется? Чего я там не видел? В школу ходить не люблю. А вообще мне нравится жить в лесу. Ты же не отведешь меня домой змеиный глаз? Пока не собираюсь. Мы живем еще тут, в пещере. Вот здорово! Если никогда не было так весело.

Леша, ты боишься, тебя вообще вообще зажил, но он это поступит, выехал у меня спички. И ты просто ужас, Сэм. Уж не думаешь, и ты все кто-нибудь станет денег деньги за это? не дивалю. Думаю, вот как раз таким которые у Гранов, я обожаю А теперь вы с только а законно вставаете, и а ты завтра. Я думаю, снагу, и произведу разведку. Как ты думаешь, что они теперь за тем? домой. Не бойся, он кажется вовсе не в такой же домосед. Однако, громадный дух заходит вам еще одно право. И похоже, что на городе особенно беспокоились насчет его пропажи. Или вовсе еще и Рад Радмин, наверное, думает, что, что он остался на чемане в сути Джейн, но приходит из соседей. Во всяком случае, сегодня его должны платиться. Вечером мы пришли его отцу письмо с требованием двух тысяч долларов выкупа. как следует. Я сию минуту отправлю домой. Ну, будешь слушаться или нет? Я не хотел обижать старика Хента. А зачем он меня ударил? Я буду слушаться. Только ты не отправляй меня домой. И позволь мне как разведчика, пока тебя не будет. Я этого не знаю. Вы это уж решайте с мистером Сегодня он с тобой будет играть, пока меня не будет. Теперь, если парень, и попроси прощения за то, что его ушли. Знаешь, сэр, я всегда вот в Погоня, и воду. Я не могу нас, меня полицейских на лав, крыш, кофе, сети, синицы, кофе. Я никогда не очень что это мы не украинцы, но много ракеты. Я так больше не могу, он мне догадался. Я не обязательно с Я вернусь к вечеру. Что-нибудь покало этого. Твое дело занимать успокаивать ребенка, пока меня не будет. А сейчас мы с тобой напишем письмо в старику Курсу. Это мы спрятали вашего мальчика в надежном месте, далеко от города. Единственное условие, на которое вы можете получить его обратно, следующее. Мы требуем за его возвращения полторы тысячи долларов. Деньги должны быть оставлены сегодня в полночь на том же месте и в той же коробочке, что и ваш ответ. Где именно, будет сказано ниже. Если вы согласны на эти условия, пришлите ответ в письменном виде с кем-нибудь одним половиной девятого. Забродом через целиной ручей по дороге тополевой рощи растут три больших дерева у самой изгороди, что идет к нему пшеничного поля. Под столбом этой изгороди, на против третьего дерева, ваш посланец найдет небольшую картонную коробку. Он должен положить ответ в эту коробку и немедленно вернуться в город. Если вы попытаетесь выдать нас или не выполнить наши требования, как сказано, вы никогда больше не увидите вашего сына. Если вы уплатите деньги, как сказано, он будет вам это все в целым и неувелимым в течение трех часов. Змеиный глаз, ты сказал, что мне можно играть разведчиков, пока тебя не будет. Играй, конечно. Вот мистер сюрбил, с тобой поиграем. А что ты сыграл, да? Я разведчик, должен скакать на заставу. Предупредить поселенцев, что индейцы идут. Мне просто надоело все время быть индейцем. Я хочу быть разведчиком. По-моему, предатель этого не будет. Мистер Пир поможет отразить нападение свирепых дикарей. Что мне надо делать? Становись на четвереньки, ты будешь моим конем, а то каждый это слышит этот Займи его, пока на план будет уведен в действие. Полезись немножко. Дайте бога, типа, Сэм, просейся как можно скорее. в старое время, которые скорее умереть за любимую профессию, чем расстаться с делом. Но никто из них не подвергался этим состоянием, как я. Я хотел остаться в этом нашем тропическом но я не смог. Все не хотели. Что же случилось, Бин? Я проскакал все 90 литров заставы, ни дюйма меньше. А потом, когда пустенцы были свесны, не дали и Песок неважно, где за ним Потом я пили и часто объяснять, почему трава зеленая, Дорога в обе стороны, И дырок, почему там нет дырок? После этого меня это доконало. Хватаю мальчишку за шум тащу вниз с горы. Рыб меня кусает, бегает. Все ноги встали на другу Мне придется прилечь. Я показал вам дорогу. Пнуру в футов на восемь. Прости меня, сынок, я не смог держаться. Тогда можешь обернуться, поделись, что у тебя за спиной. Смейте лучший выбор и смысл его подальше, если вы готовите цитату в наше предложение. Хорошо, я буду изображать русский, поэзию в монстре в крае поля часа. джентльмены, с сегодняшней почтой я получила ваше письмо на шарнирку, по которому вы просите за то, чтобы вернуть мне сына запрашиваете лишнее, а потому делаю вам со своей стороны контрпредложение и полагаю, что вы его примете. Вы приводите Джонни домой и платите мне 250 долларов наличными, а я соглашусь взять его у вас с рук долой. Лучше приходите ночью, а то соседи думают, что он про без и я не отвечаю за то, что он сделают с человеком, который приведет Джонни домой. Совершенно прощение, когда не Сэм, что такое 250 долларов в конце концов? Неужели мы откажемся от такого предложения? Да тем более, мистер Дорс и а еще и расстатите. Это нам это такое щедрое предложение. Сказать тебе по правде, это сокровище что-то мы начнем весь Мы отведем его домой, заплатим и смоемся туда подальше.